как там Настя. Давай. Всем привет! Я вам сегодня расскажу такое. У нас дома появился барабашка. Представляете, мы такие сидим здесь, а там кто-то стучится. Ариша, не так. Пойдем проверим. Давай. Ариша, стой. Давай еще 3. 1, 2, 3. Я что-то не поняла. Ариша, ты тоже боишься? Ариша, у меня есть подозрение, что это человек, Божья коровка. Я пошла назад. Что же делать дальше? Наверное, он ушел. Пошли обратно. Пошли. Ариша, снимай тапки и пошли босичком посмотрим. Пошли. Мне страшно. Пришли, что нам делать? И поехали. Фух, еле ноги унесли. Да-да. Оказывается, человек, Божья коровка, существует. Ребята, Ребята, подпишитесь на лайк.